Да хватит тебе, брось! Оторви да брось! Он вырастет снова! Ну как их жить от меня? Кто ты такой? Вопрос в том, кто ты такой. Я думал, что знаю, но теперь не уверен. А я знаю, кто ты. Слушай, это секрет. Санта-Сана, съем банана, уикуну, гумиме, перестань! И что это вообще значит? Это значит, что ты глупая обезьяна, а я нет. По-моему, ты слегка запутался. Неправильно. Запутался вовсе не я. Ты ведь даже не знаешь, кто ты. О, а ты, видно, знаешь. Конечно. Ты сын Муфасы. Пока. Эй, стой! Ты знал моего отца? Поправка. Я знаю твоего отца. Жаль тебя огорчать, но он умер. И уже давно. Нет! Опять неверно! Он жив. И я его тебе сейчас покажу. Пошли! Это не мой отец, а лишь мое отражение. Нет. Вглядись, дружок. Видишь? Он живет в тебе. Отец? Забыл меня? Нет, это не так. Ты забыл, кто ты такой, а значит, ты забыл меня. Загляни в свою душу. Ты нечто большее, чем то, кем ты стал. Займи свое место в вечном круге жизни. Я не могу вернуться. Я уже не тот, кем был. Нужно вспомнить, кто ты такой. Ты мой сын. Ты же король.